восхищаться высокопарных слов. Не стоит опасаться, давайте говорить друг другу комплименты, ведь это все любви. Счастливые моменты, давайте горевать и плакать откровенно, то вместе, то поврось, а то попеременно. Не надо придавать значения злословию, поскольку грусть всегда соседствует с любовью. Давайте понимать друг друга с полуслова, чтоб, ошибившись раз, не ошибиться снова. Давайте жить во всем друг другу потакая, тем более, что жизнь